Марина до сих пор помнила тот вечер до мельчайших деталей, словно он был выжжен у нее под кожей. Длинный стол, накрытый в доме свекрови, ломился от салатов, жаркого и бутылок. Родня мужа собралась вся, шумная, довольная, уверенная в своем праве говорить все, что взбредет в голову. Марина стояла у двери с подносом, на котором остывали горячие котлеты, и чувствовала, как внутри сжимается комок. «Ну что ты там мнешься?» — крикнул кто-то из дальних родственников. «Свинья, садись с нами!» — заржал муж, глядя на нее мутными глазами. Смех прокатился по столу, будто волна. Свекровь даже не попыталась его остановить, лишь хмыкнула и отвернулась, будто так и надо. Марина поставила поднос, опустилась на край стула и уставилась в тарелку. Она знала, если сейчас что-то скажет, будет только хуже. Так было всегда, с того вечера и начались ее 3 года ада. Раньше все выглядело иначе. Когда Марина выходила замуж за Игоря, он казался простым, немного грубоватым, но своим. Работал, обещал заботу, говорил, что любит. Она верила. После свадьбы они переехали к его матери, временно, пока не накопим. Временно растянулось на годы. Каждый день начинался одинаково. Марина вставала раньше всех, готовила завтрак, собирала мужа на работу, потом бежала сама, в магазин, где стояла на ногах по 10 часов. Возвращалась уставшая, но дома ее ждали не благодарность и покой, а упреки. «Почему борщ не такой? Опять ты много ешь. Смотри, как разжирела, скоро в дверь не пролезешь». Игорь смеялся вместе с роднёй. Иногда он сам начинал. В компании он чувствовал себя сильным, главным, и унижать жену было для него чем-то вроде развлечения. Марина терпела, ради чего она и сама уже не знала. Наверное, ради надежды, что все изменится. Прошел год, потом 2, 3. Марина перестала узнавать себя в зеркале. Плечи опущены, взгляд потухший. Она боялась громких голосов, боялась смеха за спиной. Ей казалось, что она действительно стала той самой свиньей, которой ее называли. Но внутри что-то медленно зрело. Однажды в магазине, где она работала, произошла проверка. Выявили недостачу, не по ее вине, но платить заставили всех. Марина пришла домой бледная, с дрожащими руками, и сказала Игорю, что часть зарплаты придется отдать. «А мне плевать», — отрезал он, — «ты обязана приносить деньги. Или что, жрать хочешь бесплатно?» В ту ночь Марина долго не могла уснуть. Она лежала и смотрела в потолок, слушая, как за стеной свекровь и муж обсуждают ее, словно вещь. И тогда впервые за 3 года у нее возникла ясная мысль: «Я так больше не могу». Она начала откладывать деньги, по чуть-чуть, прятала их в старой сумке, зашитой под подкладку. Нашла подработку, убирала офисы по ночам. Уставала до слез, но впервые чувствовала, что делает что-то для себя. Тем временем издевательства становились все жестче. На очередном семейном застолье Игорь поднял стакан и громко сказал: «Ну что, выпьем за нашу Хрюшку. Жрет много, пользы мало, зато всегда под рукой». Смех, аплодисменты. Марина встала и вышла на улицу. Холодный воздух ударил в лицо, и она вдруг поняла: страха больше нет. Только пустота и решимость. Прошло еще несколько месяцев. День, когда все должно было решиться, Марина помнила как кадры из фильма. Она собрала вещи, оставила на столе ключи и ушла. Сняла маленькую комнату на окраине, устроилась на новую работу. Никому не сказала, где она. Игорь звонил, орал, угрожал, потом затих. Она думала, что это конец. Но расплата только начиналась. Через полгода Марина случайно встретила знакомую из их поселка. Та заговорила шепотом, с круглыми глазами. «Ты знаешь, у них там, полиция была. Игоря с работы выгнали, проверка какая-то. Говорят, махинации, долги». Марина молчала. Она давно написала заявление, тогда, ночью, после очередного унижения. Собрала чеки, записи, разговоров, свидетелей. Сделала все тихо, аккуратно. Никто даже не подозревал. И вот теперь, стук в дверь. Игорь открыл и увидел людей в форме. Свекровь побледнела, родня замерла. Их смех, их уверенность в безнаказанности рассыпались в один миг. Марина там не была, но она знала, этот стук для них.
В тот вечер она сидела в своей маленькой комнате, пила чай и впервые за долгое время чувствовала тепло. Не от батареи, внутри. Она больше не была свиньей. Она была женщиной, которая выжила.